Ну что, очередное видео. Сигнализация. Да? Видно, да? До мотоциклов. Сигнализация. Так. Китайская. Да? Тайгер. Тайгер, давайте мы откроем. Посмотрим, потом покажу, на какой мотоцикл. Под одной рукой буду снимать, думаю показывать, что тут у нас есть. Так. Давайте. Вот такая сигналка идет, да, с таким проводом. Прям стороночка, да. С таким штекером. Да. Ну, такая вроде бы хорошая. Как пластмасска. Качественная. Дальше у нас идет вот такой тяжелый блочок. Это сигнализация с автозапуском. Так, вот такая сигнализация у нас идет. Идут. Вот. Один брелок идет. Даже не работает, да? С батарейками уже. Да, видно. Уже это батарейки, да? Ну, и тут вот такая батареечка. Такие хорошие довольно брелки. Классные. Так, дальше. Такой штекер с проводочкой, чтобы дальше подсоединять. Такой, будем говорить, двухсторонний скотч для нашего блока. И инструкция. Инструкция даже. Да? Это хорошо. На украинском языке. Это хорошо. И схема подключения. И схема подключения. Ну, дальше будем смотреть. Так, что я хотел сейчас посмотреть. Ну вот это, да, вот это. Чуть-чуть барахла. И вот он наш мотоцикл, да. Ну такой, так покажу там. Тут машиной стоит, ну такой, да, мотоцикл, да. Bajaj Boxer новый, да. Ну потом уже буду подсоединять, покажу. Вот такой аппарат у нас, да. Ну все на этом. Все, на этом складываемся на место в коробочке, ждем погоды теплой и будем потом все устанавливать. В интернете есть, там мужичок устанавливает. Попробуем по его схеме, как он там устанавливает, попробуем и мы так установить. Ну все на этом. Так. Ну, это все, у нас просто плохая погода, да. Там плохая погода у нас. Куча велика у меня, да. Ну, короче, погода наладится. И потом устанавливаем автосигнализацию. Ну да, все. Ну такой обзор этой сигнализации. А дальше будем устанавливать и показывать. Ну на этом все. На этом все. Ну что, ребятишки, все я снял. Будем устанавливать сигнализацию с заводкой с пульта. Да. Сейчас вот здесь я все разобрал. В интернете все как ну, есть. Как оно все подсоединяется, там хорошо рассказано. Сейчас я пробую все подсоединить и потом покажу, что у меня получилось. Я показывать не буду, где что подсоединяется, там мужичок в интернете, в ютубе все конкретно показал и рассказал. Будем говорить, что разжевал и показал, как что все это ставить и это. Так что все. Погнали, сейчас устанавливаем и дальше буду показывать. Ну, когда установлю, уже покажу, что у нас получилось. Ну все, поехали. Вот я сейчас подсоединил, сейчас запаяю. Вот здесь, да, кембриком запаяю. Давайте покажу, что получилось. Вот берем пульт и смотрим, нажимаем на пульт и смотрим на машину. Да? Вот.
Поставил на охрану. И теперь снимаем с охраны, да? Так и спереди смотрим, да? На поворотник. Поставили. Сняли, да? Вот я бью по машине. Мотоцикл, все нормально, да? Ставим на охрану. И все. Вот. Сейчас пробуем. Вот сработало. Да? Ставим на. Все. Сигнализация уже работает. Все. Дальше. Поехали дальше. Так, ну что, вот так я собрал уже. Поводочку все собрал до кучи, да? Вот так все я собрал. Сейчас все собираем. Давайте покажем, что у нас получилось. Вот пульт у нас, да? Да. Вот, короче, ставим на сигнализацию, да? Снимаем сигнализацию. Ну, давайте так. Давай сюда, да? Вот, нажимаем. Получается колокол вот этот, да? Колокол. Вот показывает, да? Ищем мотоцикл, да? И там все работает, да? Это мотоцикл искать. Давайте смотрим, заводим мотоцикл, да? Вот так я стал, да? Нажимаем две кнопочки. Раз, два. И заглушить, да? Заглушить. Вот. Открываем замок, да? Все. Мотоцикл заглушен. Еще раз проверяем, да? Вот так мотоцикл работает, да? И заглушиваем. Есть, да? Теперь с ключа пробуем. С ключа, да? Заводим с ключа. Вот так завели с ключа, да? И теперь я, чтобы мотоцикл где-то угнал из пульта, да, например, глушим его. Да? Понял? Все. Мотоцикл заглушенный, да? Уже его не заведешь. Все. Теперь надо выключить ключ. Все. И заводим его с пульта. При этом зажигание выключено. Включили. Все. И глушим, да? Ага. Все. На кнопку нажал, заглушил его. Ну все, вот так мы собрали аппаратик. Все, собираем его до кучи и проверяем еще раз. Ну все, ласточка собранная. Да, вот так, давайте. Поставим рубчик. Да. Все, зажигание выключенное. Так, все работает, включенное. Вот так, да. Все включенное. Мотоцикл. Вот так я его уже собрал. Давайте. Да, и проверяем пульт наш. Ставим на сигнализацию. Снимаем. Снимаем. Беззвучная. Проверяем. И пробуем заводить. Да, включено это. Ну, проверяем, да? 2 раза. Не вижу. Еще раз.
Вот так мотоцикл работает, да? Все, и он заглушился, да. Чуть-чуть надо ему поставить этот, чуть-чуть подсоса. Вот так подадим. Давайте еще раз проверим. Ну так работает мотоцикл. Все, и глушим его. Все. Сняли с этого. И заводится. И также с ключа. Снимаем его. Также из ключа. Так можно и заглушить его, да? Давайте проверим. Все. Все, уже не заведется его. Все. И ключ поворачиваем, да? Выключаем зажигание. Все. Вот такой маленький обзорчик.